Не склалося ж стабільністю і е, у цих ну, так званих, ну, Януковича я маю на увазі у уряду Азарова. Ну, тобто можна згадати, що так, була стабільність на рівні залізобетонної стабільності, да, але воно ж нікуди не рухалося, воно тільки. В Европу оно не рухалось, да? мы же а, а, Они попали, ну, в... В... Ты да. что Понимаете, они попали в ловушку. Чем больше ты омертвляешь общество, тем меньше у тебя шансов даже собственные проблемы решить. Да? Конечно. Поэтому Запад говорит, двигайтесь, двигайтесь, создавайте новые рынки, это, сделайте политическую конкуренцию, и вы решите свои проблемы, проблемы групп, проблемы институтов и всего общества. А эти пошли иначе. Ну, в такой же ситуации Путин оказался. Он создал железобетонную такую иерархическую конструкцию. А оказывается, когда России надо двигаться, они не могут, потому что, что железобетонную яку? железобетонную конструкцию такую. Там же слово, если у вас было. А, административную. Административную конструкцию. У меня получилось, что синише. Не, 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 не. Ну помните, как Янукович гордился этой административной вертикалью, которую он построил. Да. Вот теперь мы, а всем же нам политологам и социологам было ясно, что если ты построил вертикаль, то ты, ты, ты просто создал сложную систему коррумпированных каналов сверху вниз. Но на самом деле двигаться ничего не будет. Так оно и происходило. Накопление недовольства шло, а сама система постоянно уменьшала возможность принятия решений. И к Майдану на самом деле уже никто не принял. Решение. Я знаю полковников, я знаю генералов, я знаю губернаторов, которые говорили, вот видишь, портрет, вот пусть он и решает. А для меня это было сразу доказательство того, что система не может реагировать ни на что, на малейшую инфекцию, а они насчитали считали инфекцией, естественно. То есть все, кто пришли на Майдан, это люди, которые мешают стабильности, развитию. Но сейчас мы опять эти лозунги слышим о тех же людей. Это же надо вот э, хороший учитель все таки путин для наших, э, э, для наших э, партий регионов он недавно выступил с речью о том что да может быть я немножко агрессор но так плохо вот вчера было заявление поссорили два* народа украинский и, и, и российский а кто ж поссорил я не знаю для корректора да но я да я говорю переживаю за это читая сегодняшние тексты от одной партии мы хотим развиваться Ну, то, що угробили Україну перед этим 10 лет, это як? Ну так то що була друга життя, а зараз ми хочемо це все відновлювати. Тобто спочатку знасилував, а тепер пойду куплю і платиться нове. О, це я так завжди порівнював, розумію. Боже, просто... Це я так я злякалась, Рома. Я можу зґвалтувати лише твій мозок. Це вже. Але це після програми. Новий не вставляється. Він так там. Ура,